ездите в очках. Опа. Ух ты что. Так, осторожно на поворотах. Так. Опа. Оп. В таких моментах, ё-моё, я благодарю, что я не на контактах, а просто на топталках. И вот так, оп-оп, все. Ох, эти повороты налево. О, да, скажи, что у меня вилка хорошая. Ну как хорошая? Старенькая, но она работает. После ТО. Красота. Жалко, где в магазине нету мороженки покушать. Опа! О! Получила боевое ранение. Здесь вот такой вот сюрпризик. О, офигенное дерево. Я его проеду, потому что я хочу подняться на подъем. Переключились и крутим педальки. Оп, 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 оп. О, а вот это местечко. Круть.